Собрался на рыбалку в село Чиколовка. Загрузил прицеп с вечера, все в прицепе лежит и лодка сверху. Теперь осталось только прицепить к машине и все. Прицепил прицеп. Заехал еще за одним рыбаком. Положили еще одну лодку. Дополнительный хлам и аккумулятор для эхолота. Меньше нету. Приехали на Чиколовку. Место называется Грушка.
Пособирали лодки. Кто-то прицепился маленький. Больше воблер. Хорошая. Спокойно така щучка, щось не дригається, бля. Ого. Та ти поняла, що только поздно вона поняла. Нема. Тот самый воблер, белый бобер. Ну, де він? Судачок ухватил на штормовский воблер. Вот этот воблер. А ну держишь?